Для начала я снял аккумулятор, чтобы его зарядить и обесточить систему питания. Вот как снималось кресло. Так, чтобы не забыть. Получается, яйца или стойка стабилизатора вытаскивалась именно вот так. Вытаскивалась при откручивании нижней опоры, получается, пневмы. Вот она отодвинулась, вставилась сюда, вставилась сюда. Вот этим болтом в ту сторону. Так. А вот здесь она стояла, получается, гайкой с этой стороны. Вот болт, получается, вставляется вот так. Дальше вот здесь шплинт, который вставляется в стойку. Гайка крутилась с этой стороны. Гайка отсюда. Ну все, сейчас вынимаю стойку, вкручиваю сверху пневму. В принципе, она вон уже болтается. Вот тут нужен хороший съемник, не такой, как на фото. Здесь я долго мучился, но все же снял. Далее нам нужен помощник. Вова пришел папе помогать. Да? Он вставил что-то уже даже, да? Крутит. Ой, Вов, у тебя упало. Нижнюю часть амортизатора нужно загнать в сторону двигателя. Потом сжимать стойку. После этого она сможет вылезти. Лучше это все делать вдвоем. Одному реально тяжело. Но не страшно, если помощнику будет всего год и месяц. О! Все? Это потому что Вова помог. Для того, чтобы снять и почистить все, потребовалось где-то часа 2-3. Вот место, где стойка травила. Резинка расслоилась. Видно, что резинка еще и сжалась относительно свежей, новой слева. Это пины по цвету. Запоминаем, распиновываем. Изготавливаем специальный съемник из баллона на 21. Вот он как вставляется, откручивается. Вот еще раз сравниваем резинки. Новую я взял фирмы Фэби. Это старые резинки с нижней части, там ничего не пропускало. Номерок амортизатора на всякий случай. Внутрянка баллона в каком состоянии, на память. Ну все, пневмостойку все промазал силикатом, добавил сюда вот эти две резинки. У них пазы чуть меньше, чем середина, чем средняя резинка, поэтому они, нельзя купить три одинаковых, вот как средние, потому что они, видимо, не влезут туда. Поэтому вот эти они чуть поменьше. Вот, здесь поменял резинку. И еще я заказал резинку вот сюда. Это клапан, получается, который ставится на баллон с этой стороны. Я заказал наружную, смотрю, здесь еще и внутренняя есть. Ну, ладно, надеюсь, внутренняя еще походит. Стойки 10 лет, пробег 120 тысяч, но протерлось все тряпочкой. Изнутри никакой коррозии алюминия тут нету. Ну все, собрали, все в правильной последовательности. Установили. Все работает отлично. Всем спасибо.